добуду. Юка для этого подходит лучше всего, потому что она сухая и легко воспламеняется. Нужно только сломать. Смотрите, вот у нас труд. Вот сухая трава. Это мы кладем на кусочек юки. С каждой стороны прикладываем камешек, чтобы между двумя деревяшками проходил воздух. И прижимаем это другой деревяшкой. Вот так. И связываем их. Оберните один конец, потом другой. И дело сделано. А теперь мы поставим палочку поперек и начнем тереть. Мне нужно, чтобы между деревяшками появились тлеющие угольки. Посмотрите на это. Вот и угольки. Как только угольки окажутся среди сухой травы, они сразу превратятся в пламя. Вот так. Теперь сложим костер.